Я не вірю в відновлення ядерного потенціалу України. Хоча, на перший погляд, у нас все для цього є, і поклади ядерної руди, і необхідні науковці. і, Очевидно, можна було б створити ядерний цикл, замкнений. Але для цього, по-перше, потрібно достатньо багато грошей, які на сьогоднішній момент в Україні немає. І кредитувати це ніхто не стане. По-друге, я думаю, цілком очевидно, що західний світ не зацікавлений у тому, щоб утворювалася нова ядерна держава в центрі Європи, і тут дипломатія західна буде абсолютно безкомпромісною в цьому питанні. Вона перекриє всі канали підтримки України, якщо Україна намагатиметься щось подібне зробити, тому тут ніяких. Ілюзії на цю тему, я думаю, не потрібно мати, тому що нам потрібно будувати потужну сучасну армію, а не сподіватися на ядерну боєголовку, яка є на сьогоднішній момент ну, фактично міфом. Якщо воно реально, бажано би було відновити статус. Ядерної. Спробувати треба. По-перше, тут з питанням вступу в НАТО, яке набагато простіше, ніж отримання ядерного статусу, поновлення ядерного статусу, це набагато склад... дуже складно. А з ядерною в центрі Європи і з таким сусідом я дуже сумніваюся, що навіть таке питання дадуть винести на якусь повістку серйозно. Я вважаю, що Мы как страна, которая должна быть независимой вот, ни от кого, все-таки должны иметь ядерное оружие, потому что это наша защита, это наша сила, иначе нас не будут уважать такие страны, как Россия, например. Это уже видно, что мы подвергаемся вот таким вот пыткам, издевательствам, поэтому всего лучше ну, чтобы мы были в безопасности, лучше все-таки иметь ядерное оружие. Хотя это не, не, как бы вот, не очень со стороны, как бы вот, что вот иногда думают люди, что вот ядерное оружие, значит, страна может вести себя агрессивно. Нет, это только в целях безопасности. Поновить мы не сможем ядерный статус, Нам треба вже, вже опиділятися, чи ми йдемо в НАТО, чи ми будуємо ядерну зброю. Але ж ми не можемо будувати ядерну зброю, так як нас не дозволяють конвенції міжнародні, нема можливості як таких держав фінансових. Тобто без інших фінансових потоків ми не зможемо збудувати ядерну зброю, але ж ми можемо і маємо право вимагати. Тих країн, які коли Кучма віддав ядерну зброю, які нам обіцяли незалежність і недоторканність, це Великобританія, Америка і, і, і Росія, яка виявилася агресором по, по відношенню до України, то ми мусимо і маємо право вимагати всіх цих, цих державах, нам допомагати в іншому озброєнні, як стрілковому, Так и, и такие заканчивающиеся летаками и, и танками. Я считаю, что ядерное оружие нам не нужно. Нам не нужно ни с кем воевать. Нужно на Земле, чтобы мир между всеми странами был. Возобновление статуса ядерной державы. Я считаю, что это, как минимум, это большой такой весомый политический козырь который мог бы сыграть в положительную сторону вот в этом конфликте с Россией. А вообще это ну, в, данный, в данный момент это очень затратно и будет просто тянуть все деньги из бюджета. И можно было вложить их куда-нибудь лучше. Нужно ли Украине иметь ядерное оружие? С одной стороны, да, необходимо для того, чтобы агрессоры э, задумались о том пускать ли свои руки в Украину, а с другой стороны не хотелось бы э, таким способом решать вопросы самостоятельности государства. Вот и все. А нужно ли? На данном этапе нужно, чтобы Москве стало страшно. Было ядерное оружие, ну и было, его не стало, и сегодня мы воюем непонятно с кем. Ну, вернее, понятно с кем, непонятно почему. Было бы ядерное оружие, я думаю, они не сунулись бы, побоялись бы. А так миллионы людей остались без жилья. Э -э, моя точка зрения совпадает с точкой зрения Библии. Вот. А в Библии говорится, что в свое время Бог прекращает войны до края земли. Каким образом? Ломает рук, лук и разрубает копье. Колесницы сжигают огнем. То есть лук, копье и колесницы — это все символ оружия, которое в то время существовало. Но, по сути дела, это пророчество, которое в скором времени сбудется. То есть Бог прекратит войны и уничтожит все оружие. Больше люди никогда не будут воевать. Ядерный статус Украине не помешал бы. Во-первых, я не говорю о том, что война. В Украине всегда было ядерное оружие, но мы никогда не против никого войны не воевали. Но нас, если не будут бояться, то будут уважать. Это не... тем более уран в Украине свой и дорого нам это не обойдется. Но во всяком случае совсем без зубами оставаться нельзя. И тем более, если еще при Кравчуке мы разоружились и сразу на нас начали смотреть и облизываться. Я считаю, что это неправильно. Ядерная сброя очень потребна Украине. Очень. Слабая та страна, которая не имеет своей армии очень слабая. Это еще со времен Юлия Цезаря было, что та страна, которая не имеет своего, своей защиты и не имеет своего, своей армии, это очень слабая страна. А ядерное оружие нам нужно для того, чтобы защитить себя и защититься просто-напросто, защититься всех врагов, какие бы они ни были, но они... Но ну, никогда бы не подумала, что Россия может быть нашим врагом. Україні нашій рідній, незалежній, суверенній, позаблоковій, треба, щоб народ жив хорошо, а щоб хорошо жив народ, треба трудитись для цього. І щоб мир був в Україні і спокій і злагода. Я проти ядерної зброї, а в НАТО треба вступати. нужна ли украине ядерная политика ядерный статус я считаю что имея таких соседей как россия нам необходимо иметь какую-то защиту хотя я считаю все равно ядерное оружие ничего не рушает она только не решает она только разрушает я боюсь что мы не найдем понимание среди других стран если это делать то делать только тихо Нам потрібен ядерний статус для захисту від агресора. Однозначно, тому що агресор у нас непередбачуваний ворог, я маю на увазі Росію. Будуть операції особливо Росія, ну і інші ядерні країни. Франція, наприклад, не зовсім наш союзник. Ми бачимо це по містралях, які хочуть передати Росії. Я вважаю, нам потрібен ядерний статус обов'язково. Що робити, треба особливо зараз, в даний час, підняти просто люди, готові захищати країну, готові захищати країну. І зараз в нас дуже слабкі позиції, дуже слабкі. Для того нам потрібно якнайшвидше мобілізувати патріотів, надати їм статус певний, озброїти навіть по. Прикладу Швейцарії озброювати населення, особливо якщо це патріоти України, для захисту від, ясно повторюю, від непередбачуваного агресора Росії. А ядерну зброю нам потрібно, але нам потрібно боротися ну, на міжнародному рівні. То якраз справа наших можновладців. Ядерний статус нам ніхто не дозволить зробити таку сугубі. И вторая сторона, я думаю, что в ближайшее время, даже если захотеть, это не получится. Ну, дело в том, что у нас нет технологий, это достаточно дорогостоящие вещи. Это надо проводить испытания, потому что если вы не проведете испытания, гарантировать, что это что-то взорвется, это ну, нереально. И поэтому я считаю, что он просто не нужен. Надо просто поднять экономику, потому что все валится, я не знаю, кто там и за что отвечает. И вот это наша безопасность. Когда у нас будут хорошо жить люди, когда мы начнем что-то производить и придя на в магазин увидим там наши ну, не не айфоны, но что-то какую-то высокотехнологичную продукцию, вот тогда будет гордость, тогда страна будет жить. А нищая страна, нищую страну ядерный статус не спасет. С одной стороны, конечно, этот статус необходим, просто необходим. Вот с другой стороны, на данный момент, насколько это безопасно, кто, кто его нам даст сделать? Я думаю, что здесь не только Россия может повлиять, отрицательно и Европа тоже, потому что у нас нет, нет такой стабильной внутренней политики, чтобы у этого государства было ядерное оружие, вот. Наверное, в, в каком-то потенциальном будущем при стабилизации геополитической ситуации это было бы очень разумно, вот такое мое мнение. На самом деле ядерное оружие это же оружие сдерживания. Там достаточно трех-пяти боеголовок, чтобы, ну как, собственно, у Северной Кореи, да. У них там же очень немного. Ну, просто вот рядом Японии, там атомные электростанции, поэтому достаточно двух-трех боеголовок, чтобы, в принципе, никто эту Северную Корею не атаковал. Ну, все прекрасно знают, когда страна имеет ядерный статус, ее уважают. Если она его не имеет, значит, со страной не считаются. На сегодняшний день с нашей страной никто не считается. Если бы был, если бы страна имела ядерный статус, то я понимаю, что с нашей страной считались бы. Наши ученые до сих пор есть у нас институт атомной энергетики, что говорят, что у нас можно опять создать атомное оружие. Но ну, для этого что-то нужно. Точно я не знаю, но говорят, это возможно. Очень просто и легко создать. Но для этого нужны какие-то деньги, небольшие. Потому что у нас есть какие-то там ядерные как бы, задатки. Вот. Тем более развита у нас институт атомной энергетики. Европа может проследить по-разному, все зависит от того, как они будут нас рассматривать, как друзей, или как э, врагов, или как э, претендентов на что-то. Если мы. Ну, будем так говорить разрабатывать ядерное оружие для, для мирных целей, для защиты это одно но если как допустим для европы россии или для америки Россия это считается ну, оппонент совсем другого качества то сами понимаете к нам будет совсем другое отношение ядерное оружие которое мы его дали и мы его передали россии оно в принципе для государства очень нужно. Это ядерный щит, это уважение, это к стране, это, естественно, Россия бы не сунула нос свой. Но обслуживание ядерного оружия ⁇ это очень большие расходы, и это очень большая ответственность. Поэтому мое мнение, что в связи с тем, что у нас на сегодняшний день большие вопросы к Министерству, обороны вот и к, особенно к его генералитету и я считаю что это на сегодняшний день немножко опасно даже для украины по поводу вопроса нужно ли оружие ядерное оружие украине я считаю что не нужно и никакое оружие потому что люди должны стремиться к миру должны дружить друг с другом и создавать благо, а не, значит, не оружие, никакого вида. Вот поэтому надо стремиться совершенно свои мысли, свои устремлять совершенно в другом направлении. Я считаю, Украине ядерное оружие не нужно. Были договоренности, были известны как Будапештский меморандум. И мне кажется, его не следует нарушать. То есть Украина должна не нарушать принципы международного права, то есть идти этим скажем так, законным путем до конца. Это вызвало бы неодобрение со стороны Европейского Союза, потому что разоружение проводилось как раз таки с целью деэскалации все-таки обстановки. Все-таки как-никак Украина является, как бы, можно сказать, буферной зоной между Европой и Россией. И поэтому разоружение это все не просто так. Нужен ли ядерный статус Украине? Я думаю, чем меньше оружия на этой планете, тем лучше будет нам. Ну вот это мое личное такое мнение. Но всегда найдется кто-то, кто захочет нажать на кнопку. И не обязательно, что у него в голове все в порядке. Может быть поэтому. Я как гражданин этого, может быть, земного шара. Я против ядерного оружия в принципе, в любом его проявлении. Но, возможно, для того, чтобы защитить свое государство в каком-то минимальном ее выражении, наверное, за. Я считаю, что Украине, Украине не нужно оружие ядерное, ей нужно побольше ума. И всем этим людям, живущим здесь. Вообще ядерное оружие не нужно во всем, ну, всему миру. И каждому человеку оно не надо. Вообще ни каждому, ни каждой стране, ни любой стране оно не надо, я считаю. Это не оружие, это, ну, это гибель целых наций и земного шара в том числе. Ну, я знаю такое, хочешь мира, готовься к войне. Хотя агрессия еще никогда не решала никаких вопросов. Поэтому это уже как бы э, превратило политиков. Когда уже говорят автоматы, да, это уже самое последнее. Сначала должны политики. Война еще никого не помирила. Поэтому, да, есть такой ученый, ну, китайский какой-то, очень мудрец, он сказал, не можешь победить, обними. Ну, да уметь договариваться. Если у Украины есть такая возможность, да, стать сильной э, и инструмент это ядерное оружие, значит его надо сделать. Тогда будет считаться тогда С сильными всегда, э, когда садятся за переговоры, да, то э, садятся равносильные сильные стороны. А если одна сторона слабая, вторая сильная, это не переговоры, это да, одностороннее общение. Всегда, если какие-то действия они или какие-то шаги, которые порождают действие, да, всегда они бесследно не проходят. Всегда они какие-то... Каждое семя посеяно было приятную у нас сходит. Это вопрос времени. Поэтому всегда ценят людей, говорится, по действиям, по поступкам, а не по словам. Есть такое понятие целостность. Если человек думает, говорит и действует, он целостный. Если он говорит одно, думает другое, а делает третье, это... Ничего в этом. Это, это пустые слова. Много сейчас говорят об этом. Мы, мы вам поможем, все. Но... Я считаю, что Украине ядерное оружие не нужно. Украина сейчас находится в таком состоянии, что у нее есть во что вкладывать деньги. Гуманитарные программы, восстанавливать Донбасс и так далее. А это огромное, это миллиарды. И абсолютно не нужно. Для чего? Чтобы провоцировать другие страны. Вот это мое мнение. По поводу статуса ядерной державы и ядерного оружия. Считаю, что мы как держава, как Украина, Украинская держава должны все-таки возобновить статус ядерного государства. Для чего? Для того, чтобы в дальнейшем, в дальнейшем у нас не было таких ситуаций, которые происходят сейчас последние полгода-год в нашей стране. Все-таки ядерное оружие, ну, скажем так, у наших соседей, у наших врагов и недругов будет вызывать чувство уважения. То есть в любом случае это, скажем так, шаг для самообороны. Нормальное, уважаемое государство, которое все уважает, должно иметь оружие, должно иметь боеспособную армию чтобы не было вот таких вот ситуаций, которые возникают у нас сейчас в, в данном времени, в данном отрезке времени в нашей стране. Оружие ядерное нам надо иметь, это необходимость. Ну, я думаю, что, конечно, Европа может встретить это не очень радушно, потому что все-таки никто не хочет иметь такого соседа с таким оружием. Поэтому не исключено, что у нас могут возникнуть определенные трения с Европой. Но в любом случае надо все-таки пытаться возобновить статус ядерного государства. Иначе нам не видать уважения.